Иду я в лес. Сейчас короче, думаю посмотреть уток и фазанов. Проверил опять ловушки, ничего не попалось. Одну оборвали, крючок. Короче, фигово все. Нифига не могу поймать опять. 2 поймал фазана и все. И то на камеру не записал. Снежок идет такой, еле-еле капает. О, блин, чуть не упал. Короче, иду вот сейчас к канальчику подхожу сейчас. Пойду посмотрю, что там утки, не будки. Видел следы волков, много штук. Сейчас обратно пойду, когда вернусь. Посмотрю, что там за следы были. Я сфотал там 2 следа. Ну, такие отчетливые. Там маленькие и побольше. Так. Сейчас я подхожу к этому каналу. Он здесь идет, получается. Короче, идет от самого озера. А вот подойду, может. Здесь вот чья-то тропинка, видал? Тропа чья-то. Здесь вот кто-то лежал 2 раза, вот кочки помятые. И вот здесь вот так идет в воду. Вот такой вот канальчик. Я здесь уже много раз был. Как он идет вот. Ветерок дует потихо. Вот так вот, короче. Похоже на крысиную. Да, вот здесь какашки есть. Мышиная или крысиная. Шел здесь. Тропы такие. Вот, короче, такая нора. Короче, идем обратно. По такой вот фигне. Маленькая травка, нашли здесь нору крысы или мыши. Скорее всего, крысы. Здесь такие тропки идут. Здесь вот точно андатра была. Маленькая какая-то. Здесь и дальше тропа идет. Вот так вот, вот так вот. Я буду уже выходить. Здесь только норы будут и все. О, закатик. Короче, сейчас пойдем еще по бугру пойдем. Ну, по тропинке такой. И, короче, может, фазанов встретим или кого-то. Здесь, короче, енот бегал маленький. Один. Ну, не слишком маленький, такой молоденький. Здесь вот рядом. Ну, не сейчас, а недавно, короче. Странно, куда фазаны пропали. Нету фазанов. Короче, вот так вот идет. Идем домой. Уже все темно, капец, короче, полный.